земля моя, я с ней живу. Такая у нас тут красота. И вот такая тут красота. Помаши ручкой. Это возле Кетстона. Это водохранилище, зай? А вот там наверху, вот он, вот это ресторан. Там кушали. Я спрыгну по краям. Скажи, как тебе впечатление от поездки, Зай? Он очень впечатлен. Но хотя для нас сейчас эта поездка как раз плюнуть, как будто бы мы с дома вот только выехали минут 10, прокатились. Скажи? А? Ого! Старики! Скажете, как была еда, обед, как природа. Но сегодня не жарко, сегодня вообще супер. Там кто-то даже в ней купается, а она не грязная. Здесь, она протекает здесь внизу. Ну да. Она через туннель протекает тут и вот так.
the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole